А мы пошли. На корабль. Корабль. Вон там они стоят. Вы можете увидеть пиратскую пещеру, пиратскую церковь с иконами внутри. Это пиратские иконы, да? Мост влюбленных из камней. Как вообще интересно слушать вот эти вот все разные вот эти вот экскурсионные разговоры о том, что мы тут проплываем? Это же вы видишь длинный. Есть когти. Рыбеха круглая. А там у тебя чего? О, какой.